Театр танца «Бум» из ДК Ткаченко в Бендерах репетирует «Приключения Алисы». В прошлом году танцевальная постановка зрителям понравилась. В этот раз спектакль будет закрытым. Спектакль с яркими костюмами почти как в знаменитой экранизации «Алисы» от Тима Бертона. Это видео ребята сняли прошлым летом. В этой группе как-то все дети были похожи на своих персонажей. У нас есть Алиса, главная героиня, близнецы, это с «Зазеркалья» Алисы, шляпник, кролик, зайчик. Все, в принципе, довольны своими ролями, поэтому не возникло проблемы, кто кем будет. Они прекрасно вжились в свои образы. Ребята из Бендерского театра танца «Бум» объединили две книги «Алиса в стране чудес» и «В зазеркалье». Написали сценарий без слов, весь концепт в хореографии. Большинство артистов занимались акробатикой или спортивной гимнастикой. У меня платье, очень широкий подъюбник, пышный такой. Платье цветное, с рисунками, очень такое, как сказать, яркое. Знаменитая безумная сцена чаепития у шляпника. Тут задействовано сразу много артистов. Сейчас ее репетируют на паркете. А вот как выглядит эта же сцена в костюмах. Злодейка Красная Королева уже размяла ноги. Теперь тренирует суровый взгляд. Ты должна сверкать глазами прям. Да. Умеешь? А ну покажи. Надо быть просто... Роль такая, где надо быть какой-то, не знаю, самолюбивой, королевой, злой. Жулик, давай говори. Сама говори. Давай говори. Сама говори. Звезды постановки похожи как под копирку. Две сестры уверены, что все близнецы на свете ведут себя одинаково. Наша роль вести себя как обычно, как ведут себя обычно близнецы. Ну, не как обычно, надо быть чуть-чуть смешными, слетевшими с крыши, так сказать. В этом году спектакль будут показывать в закрытом режиме только для комиссии. Дети из коллектива «Бум» будут защищать звание образцового коллектива. Но артисты очень надеются скоро показать приключения Алисы и зрителям. Сирена Воронченко, Михаил Нестеровский, ТСВ.